С продолжением торговой войны, которую начал Трамп, многие эксперты, аналитики, а также криптоинвесторы разделились на два лагеря, поскольку одни считают, что эта торговая война в скором времени приведет к большим экономическим проблемам из-за роста инфляции и сбоев в цепочках поставок, а другие, наоборот, склоняются к тому, что в таких условиях центральные банки будут вынуждены спасать экономику и приступят печатать деньги, как, например, это уже делает Китай, что можно увидеть на графике денежной массы М2. И самая главная проблема в том, что сейчас есть весомые аргументы в пользу как первых, так и вторых. Ведь давайте будем откровенны. Как бы Трамп ни говорил, что он сломает Китай и все идет к подписанию сделки, пока никаких четких решений данного вопроса нет. Процентные ставки продолжают удерживать на высоком уровне и, вероятно, продолжат это делать, ведь по мнению Пауэлла инфляция еще покажет рост, тарифы полностью никто не отменил, фондовый рынок США постепенно проседает и, что самое главное, доверие к экономике США, а также доллару начинает постепенно снижаться из-за попыток Трампа уволить Пауэлла и взять контроль над ФРС. Но в то же время мы реально видим рекордное увеличение денежной массы Китая, США готовится выпустить облигации на сумму 31 триллион долларов до конца этого года, общая мировая ликвидность также растет, и что немаловажно, приток капитала в ETF постепенно восстанавливается после активного тока в первой неделе апреля. Именно из этого биткоин вроде бы и пытается закрепиться выше уровня 85 тысяч, но в то же время его цена просто консолидируется в узком диапазоне и ждет, пока катализаторов для роста или падения станет намного больше. Поэтому сегодня в ролике я разберу как хорошие, так и плохие факторы для крипторынка, чтобы составить краткосрочный и долгосрочный прогноз биткоина, от которого напрямую зависят все монеты. Мы с вами уделим особое внимание переговорам между США и Китаем, узнаем, какое реальное влияние оказывает торговая война на рынке рискованных активов, а также разберем, что сейчас происходит с этой денежной массой и вызовет ли она рост крипты. Дополнительно я расскажу, как потенциальное увольнение Джерома Пауэлла подорвет доверие к экономике США, а также доллару. И еще сегодня вас ждет много других эксклюзивных показателей, которые помогут нам оценить реальное состояние мировой экономики и ее влияние на крипту. В общем, сегодня вас ждет очень интересное экономическое видео, поэтому рекомендую досмотреть до конца. А перед просмотром хотел бы поздравить вас с прошедшими праздниками и напомнить, как ваша поддержка важна для нашего канала, а также для публикации нового контента. Поэтому давайте не сбавлять обороты и наберем 1500 лайков, чтобы новое видео вышло гораздо раньше. Тем, кто поставил лайк прямо сейчас, огромное спасибо. Меня зовут Влад, мы начинаем. Всем привет, друзья! Рад вас видеть на канале Coin22, и сегодня мы продолжаем разбирать торговую войну США против Китая, поскольку в конце прошлой недели появилась информация по поводу начала переговоров. И как всегда, первыми ее получили подписчики нашего телеграм-канала в утреннем новостном дайджесте, где мы собираем последние важные события и разбираем, как они влияют на крипторынок. Телеграм удобен тем, что там мы всегда на связи, и заранее предупреждаем вас, когда стоит готовиться к росту или падению, также разбираем, что происходит на рынке, и буквально сегодня редакторы Coin22 опубликовали метрику китов, которая показывает нам, что делали киты во время консолидации биткоина. Поэтому, чтобы знать, как действуют большие игроки в текущих условиях на рынке, обязательно переходите и подписывайтесь. А мы давайте начнем с разбора важных переговоров США и Китая, которые недавно прокомментировал Трамп. В конце прошлой недели Трамп прямо сказал, что они заключат очень хорошую сделку с Китаем. И в пятницу Трамп заявил, что США ведут хорошие частные переговоры с Китаем. И он добавил: кстати, у нас хорошие переговоры с Китаем. Вот только больше никаких комментариев по этому поводу ни от Трампа, ни от Китая больше не было. По большей части сейчас слово за Пекином. Вот только представители Китая заявили, что они готовы вести конструктивные переговоры в том случае, если Трамп не будет действовать с позиции силы и прекратит угрозы, а также шантаж. Но все вы знаете Трампа. У него в голове только Великая Америка, и он продолжает гнуть свою линию, что оказывает негативное влияние на мировую экономику. В одном из наших прошлых роликов я говорил, что в этой торговой войне победителей не будет, так как страдают все, от крупных корпораций до обычных розничных инвесторов и потребителей. Ведь тарифы что с одной, что с другой стороны превышают 100%. Но как тарифы и торговая политика Трампа реально могут повлиять на американскую и глобальную экономику? Пока еще непонятно, пойдет ли Трамп на смягчение пошлин или продолжит действовать в своем привычном агрессивном стиле. Но точно ясно одно: последствия уже становятся ощутимыми. Торговля с Китаем кардинально меняется. Да, часть электроники временно освобождена от самых высоких пошлин, но по факту мы видим настоящую торговую войну. Пекин уже ответил зеркально, обложив американские товары пошлинами почти по всему спектру импорта. Чтобы вы понимали масштаб, Китай все еще обеспечивает 13% импорта США. Это 440 миллиардов долларов в год. Конечно, в 2018 году эта доля была выше, около 21%. Но даже сейчас это колоссальный объем, большая часть из которого приходится на электронику. Что это значит для потребителя? Много привычных и недорогих товаров с китайской маркировкой могут просто исчезнуть с полок. Причина простая: с новыми пошлинами их просто невыгодно импортировать, а производителям потребуется время, чтобы перевести производство в другие страны. Простой пример. Один китайский город выпускает треть всех носков в мире, и если США захотят
отвернуть производство таких товаров к себе, это вряд ли произойдет, потому что американские зарплаты слишком высоки для массового, низкоквалифицированного труда. В США рабочие места в промышленности – это высокие зарплаты и серьезная квалификация. Теперь по направлениям, которые больше всего зависят от импорта. Это нефть, химическая промышленность, автомобилестроение, электроника, машиностроение, металлы, авиация и бытовая техника. Во всех этих секторах минимум 20% всех компонентов и материалов импортные. Стройматериалы также не исключение, ведь 10% импортируются. А как ответил Китай? Пекин целился сразу по двум важным секторам американской экономики – сельское хозяйство и технологии. С одной стороны ограничения на импорт американских агротоваров, а с другой – контроль над экспортом редкоземельных металлов, необходимых для полупроводников, оборонки, телекомов, роботехники и авиации. Это мощное рычаги давления. Ведь, например, сельское хозяйство – 8% экспорта, и это больная тема для Белого дома. Вывод простой. Торговая война – это не просто заголовки в новостях. Это цепочка событий, влияющих на производство, цены, рабочие места и стабильность в геополитике. И чем дольше она продолжается, тем серьезнее последствия. К тому же такие действия Трампа подрывают доверие к экономике США, а также доллару в целом. Ведь кроме полного контроля экономики, Трамп хочет уволить Джерома Пауэлла и взять печатный станок ФРС в свои руки, чтобы в любой нужный момент заливать экономику деньгами. Данный вопрос уже обсуждают многие экономисты. И даже Минфин Франции заявил, что увольнение Джерома Пауэлла поставит под угрозу доверие к доллару. Хотя нужно понимать, что у Трампа нет таких полномочий, и полный срок Пауэлла заканчивается только в следующем году. Тем не менее, все эти новости вызывают напряжение на рынках. Акции продолжают медленно падать, а биткоин просто консолидировался на протяжении всей прошлой недели. И его последующее движение, конечно же, будет зависеть от того, как будет развиваться эта торговая война Китая и США. Поэтому аналитики нашей подписки Coin22 Pro уже анализируют предстоящие экономические события, а также отчеты по выручке ведущих компаний США за первый квартал, чтобы на основе этого составить прогноз по биткоину и альтам на ближайшее время. Благодаря фундаментальному теханализу участники Pro получают лучшие точки входа. И кстати, пока биткоин застрял выше 85 тысяч, мы лонговали альты, как например Tao, который принес от 80% профита. Но также были и многие другие сделки, в том числе и шорты. Главный плюс подписки Pro – это ежедневные готовые торговые идеи, то есть вам не придется анализировать рынок самостоятельно. При этом поддержка и сопровождение поможет вам на всех этапах работы, в том числе и в сборке спотов портфеля. А если вы новичок, вас будет ждать пошаговое обучение, состоящее из теории, а также практики. Поэтому, чтобы знать, как правильно торговать в условиях такой экономической нестабильности и оставаться в плюсе, присоединяйтесь к Pro по ссылке в описании. Это лучший помощник для криптоинвесторов и трейдеров. А мы давайте разберем, как угроза роста инфляции повлияет на криптовалюту. Поскольку первое, что возникает в момент начала торговой войны, это рост цен, инфляционные ожидания в США продолжают расти, и масштабы этих изменений уже вызывают серьезную беспокойность у аналитиков и инвесторов по всему миру. Мы видим, что в апреле годовые инфляционные ожидания выросли до 6,7%. Это максимальный уровень с ноября 1981 года. Более того, это четвертый месяц подряд, когда рост составлял как минимум 0,5%. С ноября прошлого года показатели выросли на 4,1%. И это не просто статистика, это уже явная тенденция. Пятилетние инфляционные ожидания также не отстают. Они достигли 4,4%, с самого высокого уровня с июня 1991 года. Все это говорит о том, что рынок не верит в быстрое снижение инфляции, а наоборот, закладываются ожидания долгосрочного давления на цены. И вот парадокс. На фоне этого потребительское настроение в США опустилось до второго самого низкого уровня за всю историю наблюдений. Иными словами, американцы все больше теряют уверенность в экономике. Это уже похоже на начало сценария, который мы называем стагфляцией, когда рост цен сочетается с сокращением экономики. Не менее тревожные сигналы приходит из фондового рынка. По данным опроса Bank of America, около 50% институциональных инвесторов планируют сократить вложения в акции США. Это рекордный уровень медвежьих настроений. Вложения в американский рынок упали на 13% только за последний месяц. Это самое резкое двухмесячное снижение за всю историю. И это уже не только про США. 82% участников опроса ожидают ухудшения глобальной экономической ситуации, а общий индекс настроений упал до 1,8 пункта, четвертого самого низкого уровня с 2008 года. Что же это все значит? Мы наблюдаем стремительное ухудшение ожиданий, как среди потребителей, так и среди профессиональных инвесторов. Рост инфляционных ожиданий в сочетании с падением доверия к рынкам может серьезно ограничить потенциал восстановления экономики. Угрозу роста инфляции еще раз упомянул Пауэлл на прошлой неделе, и он заявил, что она может вырасти намного сильнее, чем ожидалось ранее. Из этого шансы на снижение ставки в мае очень сильно упали. Также президент ФРБ Сан-Франциско Мэри Дейли заявила, что ФРС может держать ставки на высоком уровне дольше, чем изначально
изначально планировалось. Но почему? А все из-за того, что инфляционные риски выше, чем были год назад. Но при этом она не исключает, что к концу года ставки могут немного снизить. Цитирую: «Это не значит, что политика все время будет жесткой. В конце концов инфляция начнет снижаться». Мэри также сказала, что ее устраивает прогноз, предоставленный в мартовском отчете ФРС, а там указано на 2 возможных снижения ставки по 0,25%. То есть, если инфляция реально пойдет на спад, то ФРС будет снижать процентную ставку постепенно, чтобы не пережать экономику. И при этом она подчеркивает: торопиться некуда, все будет делаться спокойно и взвешенно. Понятно, что ФРС придется подстраиваться под Трампа, ведь пока они пытаются взять инфляцию под контроль, Трамп только ухудшает ситуацию и прибавляет больше проблем, которые нужно решать ФРС. Да, логика Трампа проста, и он просто хочет снижения ставок, но в условиях роста инфляции и еще живой экономики это невозможно. Джером Пауэлл и его коллеги заверяют, что они делают все, чтобы рост цен из-за тарифов не перерос в затяжную инфляцию. А вот Мэри Дели смотрит на ситуацию чуть более позитивно. Она говорит, что экономика стабильна, а текущая политика все еще работает как сдерживающий фактор инфляции. Но в любом случае все будет зависеть от отчетов по инфляции, которые мы, кстати, начнем получать уже на следующей неделе. А что насчет денежной массы М2 и печати денег? Вызовет ли это рост биткоина? По последним данным, денежная масса М2 Китая снова бьет рекорды. Сейчас она уже превысила 326 триллионов юаней, и это исторический максимум. Это значит, что Народный банк Китая активно вливает ликвидность в экономику. И это не просто цифры. По мнению аналитиков, такая ликвидность вполне может перетечь в крипторынок, несмотря на формальные запреты крипты в Китае. Потому что китайские инвесторы давно уже используют цифровые активы как способ хеджирования от нестабильности, особенно в периоды, когда локальные рынки юань испытывают давление. Интересно то, что на фоне этой денежной волны аналитики уже заговорили о возможном росте биткоина до 90 тысяч. Но Китай не единственный. Центральные банки по всему миру продолжают вкачивать ликвидность в свои экономики, и денежная масса растет почти в каждой крупной стране. Тем временем Минфин США собирается в этом году выставить на аукцион рекордные 31 триллион долларов в виде казначейских облигаций. Для общего понимания, в прошлом году сумма была чуть ниже 30 триллионов, а в 2023 году около 20. Это очень большая сумма. Аналитики Binance Research уже подсчитали. Это аж 109% от прогнозируемого ВВП США и 144% от денежной массы М2. То есть финансовые рынки могут ощутить на себе очень сильное давление. Что это значит для биткоина? Тут есть два сценария. В первом случае из-за огромного объема облигаций и давления на процентные ставки доходность гособлигаций вырастет. Это делает их более привлекательными для инвесторов. И интерес к рискованным активам, а именно акциями крипте, конечно же снижается, что станет плохой новостью для биткоина. Но есть одно но. Во втором сценарии, если правительство начнет монетизировать долг, то есть печатать деньги, чтобы закрыть дефицит, то биткоин снова может стать очень привлекательным. Ведь огромная ликвидность направится в акции, а также биткоин. Помимо облигаций, есть и другие факторы, которые давят на биткоин. Конечно же, торговая война, инфляция и жесткая позиция ФРС. Джером Пауэлл пока не спешит снижать ставки, несмотря на давление. На днях Трамп снова заставил Пауэлла снизить ставки и написал, что Европа уже это сделала, а США отстают. Сейчас базовая ставка ФРС остается на уровне 4,5%, и рынки надеются на ее снижение уже с июня. Прогнозируют, что к концу года ставки могут опустить на 1%, и это потенциально хорошо для биткоина. Ведь чем ниже ставки, тем менее привлекательны облигации и банковские депозиты, а вот крипта и другие рискованные активы получают шанс вырасти. Но пока Пауэлл остается осторожным, и снижение ставок может произойти только в конце года, а это сдерживает движение биткоина. После того, как биткоин в апреле впервые за 5 месяцев упал ниже 75 тысяч, мы увидели резкий отскок, почти на 15% вверх. Но вот уверенно закрепиться выше данного диапазона у него так и не получилось, и это заставляет аналитиков всерьез задуматься, не ловушка ли это для быков. По мнению старшего стратега Bloomberg Майкла Маглоуна, сейчас складываются условия, при которых биткоин может снова упасть до 70 тысяч из-за торговой войны, инфляции и геополитики, ведь все это заставляет инвесторов бежать в безопасные активы. И золото тут снова на коне. Пока биткоин застрял в боковике, золото снова пробивает новый максимум и показывает рост на 19% с начала года. Но все не так однозначно. Опытный трейдер Питер Бранд считает, что золото уже на вершине и может резко развернуться вниз. А это в свою очередь может снова усилить позицию биткоина. Также по данным Glassnode, краткосрочные холдеры биткоина сейчас в убытках, а долгосрочные все еще в плюсе. Но есть риск. Если рынок будет оставаться слабым, эти нереализованные убытки могут постепенно перейти в руки долгосрочных холдеров, а это уже может привести к капитуляции, как это было в 2018 и 2022 годах. Но многие аналитики, как например План B, сохраняют оптимизм. Он считает, что биткоин по-прежнему находится в рамках бычьего тренда, и его метрика показывает, что сейчас мы находимся в большой фазе накопления, после которой ранее начинались активные восходящие тренды. Следовательно, если подытожить, то сейчас рынок в точке перегиба. Таким образом, в краткосрочной перспективе нас, вероятно, ждет локальная коррекция и тестирование поддержки 70 тысяч, но долгосрочные метрики остаются положительными. На данный момент все зависит от макроэкономики, золота и, конечно же, настроений Трампа. Поэтому наша стратегия остается неизменной.
правильной, а именно по максимуму использовать коррекцию в свою пользу и откупать на просадке. Ведь ранее я вам уже говорил, что хорошие экономические новости окажут положительное влияние на биткоин и крипторынок в целом. Поэтому нам стоит продолжать следить за происходящим. Лучше всего это делать в нашем Telegram, на который обязательно подпишитесь. Пишите в комментариях, что вы думаете по поводу этой торговой войны. Подписывайтесь на YouTube канал, ставьте лайки, жмите колокольчик и скоро увидимся. Всем желаю удачи, до скорых встреч.